Турнир субботнего выходного дня подходит к концу. Известен чемпион, известен лидер Влад Кананюк. Ну и попробуем взять короткое интервью, да, как прошел турнир, как участие. Сейчас и поздравим заодно Влад. Влад, теннис холл вас поздравляет с чемпионским званием и буквально пару слов. Когда вы начали играть в теннис? Десь минулого року так серйозно почав грати в серфі. Хто вас привів в теніс? Хто вам дав раз ракетку? Іли ви самі для себе вирішили? Сам, сам так, просто цікавився, завжди дивив, дивився теніс а тепер ще захотів пограти. А смотрели где? Ну, турнір був який. мастерс маслеми. Ага. Самі ви із Вінниці? Так. Сколько, вы говорите, год в турнирах участвовали примерно? Стоит это с грудня, сечня. Этот успех у вас первый такой? Что... Первый приз да. Вы в тройке еще не были, сразу заскочили на первую позицию, Но да? На первую. Максимум четвертое место. даже две части, на турнире линия бронзы. Так, а тренируетесь где, на каких кортах? тут переважно, то есть встречи на тижень, в середине. А -а -а. С кем сегодня была самая сложная игра? А -а последние игры были очень сложные, с тайбрейком. С кем? Назовите, вы знаете с, Наталья, с кем? Там, талию, так, еще, с Аталией, первая и вторая, с Овесом. С Овесом еще важнее, потому что я проголовал перерахунку 5-3. Точно было. Поступалося за... 5-3? Да, потом сравнял 5-5, потом было 5-6 проигрывал, а потом 6-6 сгонял, потом далеко програвав, 1-4, <laughs> и потом 7-4 все-таки выиграл, 6-4 підряд. Вы далеко были от нас, вот, когда вы програвали 5-3. Вы взялись играть или Олесь стал хуже играть? Вот у меня два таких вот момента. Я Нет. думаю, mm -hmm. линии, что все-таки я краще стал <laughs> Да? <laughs> да. <laughs> Смотри, а все на волоске было, да, ты рассказывал? Не без удачи. Без удачи. Планы на майбутнє. Будете участвовать, тренироваться. Интересно. Сначала в турнирах. и Надеюсь, вам успехов! Участвуйте и всего наикращего. Вот такое интересное интервью получилось у нас. Это в традиции также будет ходить, но по возможности. Вот хорошо здесь находился влад. Так что участвуйте, и будет цикаво тоже. Ну, а нагадаю, вот Орешка, видите, все ведет. 9 участников, и первый такой успех Влад Кананюк. А будь ласка, совсем недавно, как он говорит, начал играть, и уже призовые места. Но это еще так же, вот он сказал, уровень сильвер это выше, а сегодня у нас турнир уровень бронз. Ничего себе тут Александр показывает класс, мастер-класс тоже, тоже секало и все знакомые наши теннисисты также Дуры секало. Хорошо, пожелаем всем гарного дня, настроения и участвуйте. А Алес и Натали также вот еще за вторую позицию выясняют стосунки. Дуры секало. Пожелаем всем